привет! И мы на охоте. С нами Кирилл, Ваня и наш добрый гость Петя. Здороваемся. Охота идет на сорок. Все молчим. Камера отличная. Охота идет с воздушки. Кто не понял, у нас травматика нет. Патронов очень мало. Ролик будет очень маленький. Так что путь больше покажем, где мы будем делать землянку по пути. Ну так, в принципе, помолчим. Так. Вот так. Помолчим. Так вот, Фейка идет тут. Впереди, двойка сзади. Вот у меня там. Вот Петро наш. Попал. Предохранительно, я не успел снять. Я сейчас снимать, а она взлетать. Стрельнул? Нет, я не выстрелил. Так. А, ты не выстрелил. Показал, вот, значит, стойте. Стрельнул. Кто знает, это как стоят в этой PUBG. стойка? PUBG Mobile. Ну, я давай сюда коробочку. Сразу говорю, сейчас зайдем на место нашей. Нас сегодня 4. Ты лезть собрался? Они сейчас еще не несутся. Кто не знал, что надо видео задарить, когда только они несутся. А если они не неслись, то они заново построят. Кто не знал, ставь лайк. Набираем 5 лайков, мы покажем обзор. Сделаем. Короче, сделаем землянку, обзор на как делается землянка. Обзор вот такой вот. При этом сейчас расскажем о себе. Начнем с Пети. Петя, расскажи о себе что-нибудь. Ящер забежал, хотел в него выстрелить. Ладно, Ваня, расскажи о себе что-нибудь. Я ничего. Ну, рассказывай. Я ничего. Я Ваня, мне 13 лет, учусь в 6 классе, в одной школе, в одной деревне живем. Все. Живем. Еще девушку. Ванька, рассказал. Кирилл, расскажи о себе. А обо мне что рассказывать? Нечего обо мне рассказывать. Я это я. Так, ну я так же могу сказать, я это я. Что я могу еще сказать? Я это я. И я оператор. Помолчал бы. Надо всегда говорить правду. Сейчас ты уйдешь отсюда. А то. Кто за что Петя покинул наш проект? Я! Ёпсы, Петя покидает. Правильно. Пацаны, куда? Нихуя нет. Нам туда, на дичь. Дичь вот там вон я видел где-то. Нет там дичи. Там туда эти заебали. гнезда. Да вон туда нам. Я где гнезда вижу? Там нет гнезд, Вася. Вон два гнезда, вон том. Где? Я вижу одно прям на А, вы в самое дальнее. Не в Березовой, что ли? Похотей идти. меня полный ботинки. Блядь, да куда вы? Ой, ботиночек. Можешь пожевать. Так а я что хочу? И утравили. Чем? А травой? А? У нас пчелы подохли из-за этого. Пчелы подыхают из-за этого. Ты не подохнешь. Подохнешь. Канал будет называться. Скажу в комментах. Так. Набираем 5 лайков. Делаем землянку. Повторяюсь. 5 лайков просто. Начальный YouTube не просит много лайков.
Зато мы просим очень много видео. Либо мы рефнем этот видео, либо просто сделаем рекомендацию в этом видео. Вот такой лес. Тут планировали делать землянку, но тут сейчас уже не планируем делать землянку, потому что тут все горит. Тут нет выгоды делать землянку. Деревья можно срывать. Ну не для природы, но как мы живем в Сибири. Ты Вася? Мы в Сибири живем. Мы в Сибири живем. Это ты долбоёб. Мы в Сибири живем. Ну и не живи в Сибири. Калачевка. Сибирь. Эх! Вы кого-нибудь должны поймать сегодня. Нет, так поставим капканы или еще что-то. Ванька, вон следующий лес наш. Во. Да, землянка. Там и шиповник есть, там и ямки есть. Чай из шиповника. Вообще топ. Сходим, покажем. И примерно где-то на следующие 10-дневки, каникул, выходные 10-дневки, будем строить землянку. Петронов вряд ли с нами будет. Ну теперь надо маленько помолчать. Посмотрим за всем происходящим прямо тут. Петька. О, что будет? Вон они гнезда. Вон одно там вот. Почему тихо надо, чтобы не спугнуть дичь? Че ему? Кто слышит этот запах природы? Слышит, чует. Конечно, через экран сегодня. Через экран ничего не передается. Естественно. Я иду сам последний. Туда улетела. А что такое воробья стоит, где-то не дает? Смотрите, что наши раскидывают. Это покажи ты, блин. Раскидывают. Раскидывают такие напитки. Такой вот хуй. Ой. Вот такие пизда. Как говорится. Вот так вот. Плохая съемка, это что отвлекаешь.
Нужно снять это все дело. Как говорится на природе. Будь красивый. Папоротник. Папоротник. Я нашел. Вокруг с ним. Упадешь, спугнешь, не надо. Там птичка сидела. Что, будем на этом сегодня, наверное, маленько побольше закончим. Давай сегодня. Был выстрел совершен. Чё? Но он убежал. Сейчас мой патрон. Слушай, если предохранитель снял. Нечаянно. А если так сделать? Давай, это предохранитель. Ничего не будет летать. Дебил. Что, ладно? Да, смотри. Загни. Сука! Уебывайся! Ну ты на маленький наступил! Я? Ваня! Я. Да! А что будет? Ну-ка идите сюда. Ты муравья можешь разделить, но не начнем. А, какие вкусные, смотрите. Мурай. Я не видел, смотри. Там сорока прилетела. Обалденно, кстати. Пошли, потом... О, вот вкусно. Кисленько. Вот такая вот съемка. Скоро будем закругляться. Съемки будет больше, если у нас будет Обалденно куча муравьи. всего лишь снарядов. У нас выстрел произошел. Не знаем, что там. Тут горело. Пойми, что там было. Поднимай, Снимать, я не умею снимать. Ванька, поднимай, я поставь. Давай. Тихо, тихо, чел. Вон воробьи всякие. Да пофиг. Вон гнезда. Вон гнездо. Передаем камеру Диму. Обратно оператору. Оператор расходил по своим важным делам. Ванька. Я пока не снимал, уже встречаться начал с девчонкой. Да. Хоть одного ёбнешь.
Гнездо. Зайчик, подошли. Гнездо. О. Давайте прогуляемся, что ли? Ну сейчас еще попробуем. Да кого тут? Пускай Дайте я попробуем. уже. Да, Ну сейчас. сейчас, подожди, сейчас. Пускай нас еще Дмитрий не стрелял. Ну сейчас я один Э! Да пускай Сейчас Дмитрий. я один, Он потом еще ты. не стрелял. Он первый. Он Он реально не стрелял, Иван. он потом да, Да Ну, потом. Дима, чмо. Если что, мы потом пульки у нас появятся. Как Нет, появятся? второй. Нам купит отец их. Да, ты стреляешь. Ты не стреляешь. Я воробья следую. Короче, я попал первого воробья. О, вон воробьи. Чуть не сказал, стоп. Воробей летит. Стой, стой, стой. Все в ветку вон туда. Потихоньку подходи. Мы стоим. Я почитаю. Иди ко мне, Дима. Все, он полетел. Надо было ко мне идти. Моя. Давай. Передаю камеру оператору. Истинному оператору. Я тебе погубил. Погубе. Тебе говорили, приноси пульки, будешь стрелять. А У на нас пульке, осталось 5 на пулек. пульке мы сделали. Да, как? Нашли мы их, отсюда что будет. Пулик нам никак контекст. Контент. Сейчас давайте отправимся в тот лес. Да, Сколько поищем. стоят пульки? Около 200 рублей. Ты сказал около. Ты сказал около 100. Ваня, прикол то, что можно тащить даже на крючок нажать. Прикол, можно палец. Сюда? Под крючок. О, прик. Кстати, стой. Да, проще. Будем еще снимать, когда будем зарить гнезда, будем снимать. Большая дня. Хотите снять, чтобы вы сняли челленджи с воздушки также? Можно даже. Или типа в него стрельба. Это будет стрельба в бутылки всякие разные. У нас также будет еще стрельба по птичкам. Как мы сейчас снимаем первый ролик, будет название «Охота на птичек». Будет зимняя охота. Да. Раз. И все будут по частям. Будут делать Если будем воздушка делать. у нас... Будем делать Там плейлисты разные. Если у Будем нас... жить в землянке какой-то Землянки жить летом. может быть навряд ли, но вот ночевать в палатке, да. В палатке в ограде мы ночуем, но так мы можем... Да можем и на улице. Можем даже на фазаке. Нет, мы можем даже на задах. Может, на задах. Чел, давайте сейчас покажем наш лес, где будет наша землянка сначала. Потом поохотимся. Короче, надо стрелять в сорок. Вот это наш лес, где будет находиться землянка. Он перед нами. Я первый раз попал, ты не слышишь, что упал. Может, ветку упал. Может, кто обосрался? Вот. Я попал, а ты не мог на другое дерево перелететь. А потом... Иди, заходим в наш лес. Еще я хотел сказать, что мы будем скоро снимать гробики. Кстати, подписывайтесь также на канал Кредит Писать Дикий Север Правда. Это наш канал, мой такой канал. Птички, если что. Здесь мы расценились на имена. Я там просто аккаунт не могу. Надо тут для землянки ям много. Вот это можно прям строить. Да. Вот тут может быть землянка. Можно. Хотя тут зеленый свет найдут. Ай, хуй с ними. Вон, Вань, лучше у ямы. Папа сказал, тут много лучше строить. Тут и далеко от цивилизации. Вот это можно. Гнездо есть. Я вижу. Я хочу, давайте, Ванька, давайте честь подстрельнуть гнездо. Сорока. Ой, бля. Куда он полетел? Куда? Она вернется. Там у нее яйца, стреляй по гнезду. Стреляй по гнезду. Мы просто... Мы не изверги, но мы нашли землянку. Попрыгай. Мы просто в этом году ее подкопаем и все. Да. Подровняем. Подровняем, подкопаем, все будет. Короче, я пошел. Пошлите за Иваном. Давай опять спустимся. Попрыгаем, давай.
Что тут? Что тут на дне? Что тут на дне? На дне. Все, мы нынче уже делаем землянку. Так, подел. Вот нам и хорошо. Лес. Вообще лес. Леса. Тут хватает. Какие тут окопы? Вот места для кролика. Давай в гнездо сразу, если он не вернется до видео. Вот ты дерево на землянку нашлось. Стреляй в гнездо, но вот она. Вон. Дайте я Нормально. Вон и ворона полетела. Сорока. Ворона. Сова. Тут рядом где-то сова. Сова не надо. Вон сова летит. Не видно вам, скорее всего, ребят. Она вообще это не дает. Попал в дерево. Нет, в метку. А от ветки в дерево. Так что? У нас осталось 4 пульки. Вот, доказываю. Что, заканчиваем наш ролик. Всем пока, подписывайтесь на наш канал. Было с вами очень приятно иметь дело. Ну, короче, Но они нам все равно не нужны. нам еще по... Они нам еще Стойте, пригодятся. Вань, Давайте. открывайте пульки. Выстрелим. Выстрелим. Сколько их там? Нет, 2-2. Нет, Сколько их там? 3 4. осталось. 3 теперь осталось. Давай. Петь, сними нас троих. Просто держи камеру. А мне стрельнуть дадите? Дадим. Окей, после ролика. А я вам потом Иди пульки сзади. принесу. С вами были мы. Нажми там на фотку.